Всем привет! Сейчас я нахожусь в лесу. Мы приехали в лес. Да. Вот там речка, ну, озеро. Вроде бы это озеро называется Опана. Да. Вот тут такой вот вид. Очень красиво. Мне тут очень нравится. В общем, мы сейчас какой-то гриб нашли. Не знаю какой. Вообще он какой-то, у него под шляпкой что-то зеленое такое. Я не знаю. Если знаете, что за гриб, пишите в комментариях. В общем, сейчас я хотела сфотографироваться под кустиком. В общем, подошла к этому кустику, спустилась вниз, и там, короче, была змея. Где-то сантиметров 50-60. Ой, я так напугалась, сразу постартовала. Вот. И сейчас я нахожусь около огромного дерева, которое есть дупло. Вот сейчас. Вот. Это такое большое дупло. Я сама удивилась. Вот. Вот машина. Там мои крестные, с моей Булей и Кристиной. Ну, в общем, самая родня почти. В общем, идем сейчас на полянку. И я там продолжу. Ну вот, я уже на поляне. Вот если туда подальше спуститься, вот туда, то туда можно потрогать даже водичку. Но я не буду спускаться, так как у меня не резиновые сапоги, а обычные, ну, вообще босоножки. Ой, босоножки. Эти сапожки такие. Вот сейчас я по полянке гуляю. Так, меня не видно. Вот так лучше. Так. В общем, когда мы сюда ехали, сначала мы приехали на другое вообще место. Но мы там не понравилось нам, и мы уехали оттуда. Пытались уехать, в общем, застряли. Колесо это в грязи застряло, и мы еле-еле сначала толкали, только проделали дырку, еще хуже стало. Вот. Сейчас, потом какая-то там большая очень машина приехала, как бы, так можно сказать, и вытащила нас. Ой. Сейчас мы спустимся к речке, ну или к озеру, и я продолжу. Вот я уже спустилась к речке, к озеру, и тут, короче, мы такое большое бревно нашли. Нет, это даже ствол. Вот. И тут, короче, на нем растут грибы. Вот. Вот. Один. Это тоже слез уже. Вот еще. Сейчас покажу. Ой! Чуть не упала. Не очень, наверное, видно. Ну ладно. Здесь очень красиво. Только вот сильный ветер, и мне приходится говорить весь голос. Меня, кажется, зовут. Ну, ладно. Тут, в общем, это, видать, какой-то домик для стрекоз. Они постоянно сюда прилетают. Вот, тут полно камышей. Вот. И тут, и там. Тут очень красиво. Ну, да. В общем, это было все мое видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и ждите новых видео. Пока!